Эстафета повторяла маршрут исследователя Петра Чихачева, давшего название Кузбассу по итогам своего путешествия по Восточному Алтаю в 1842 году. Весь путь был разбит на 14 походных этапов по разным территориям Кузбасса от Чесульского до Промышленского муниципального округа. Ленинск-Кузнецкие школьники и учителя приняли 15-й этап эстафеты похода и прошли свой отрезок от села Красное до села Ваганово, посещая при этом все исторические достопримечательности. Это музей крестьянского быта в селе Красное и бор, который находится по пути в село Ваганово. Задачей нашей экспедиции было посмотреть вообще, где сам Петр Александрович проходил, что-то изменилось, может быть, и географически что-то изменилось, какие-то новые объекты появились географические либо исторические, и все это записать в полевой дневник, который нам выдали при передаче эстафеты. Одно озеро исчезло, когда дамбу спустило. Дети наблюдали, какие явления природы были. Пеший маршрут составил 17 километров, остановка на озере Маленькое. Где-то были тяжелые участки, особенно по лесным массивам, размытые ручьи, переходы. Детям, наверное, понравилось очень сильно посиделки у костра, ночевка в палатках, передача эстафеты как яркий праздник. Эмоции для нас непередаваемы. Яркое завершение лета. И перед началом учебного года дети все-таки наполнились эмоциями, радостью и, конечно же, готовы уже к новым походам. Практические уроки по истории и географии запомнятся ребятам надолго. После похода даже решили экзамены сдавать по этим двум предметам. Конец лета, поэтому надо по-любому раз в жизни хотя бы в поход сходить. Поэтому я собралась с мыслями и пошла. И я вообще не пожалела, что пошла в поход. Потому что это, правда, вообще очень крутые эмоции. Самое крутое, наверное, было, когда мы уже пришли, разложили палатки, сидели у костра. Это не просто туристический поход-эстафета. На протяжении всей экспедиции школьники вели походные дневники, в которых описывали особенности исследуемой местности. На их основе будет издан сборник для изучения Кузбасса, который расскажет, как изменился наш край за 300 лет. Анна Шуркова, Василий Обухов, Ленинск ТВ.